终于找到你了，精神属性的人类。Хо Юйхао, главный герой боевого континента 2, в некоторой степени превзойдет Тансана. Это относится к его духовным кольцам. Все дело в том, что первое кольцо Хо Юйхао будет возрастом в 1 миллион лет. Где такое видано, чтобы первое кольцо было настолько крутым? И вообще, возможно ли мастеру на 10 ранге заполучить такое кольцо? Давайте разберем. Это довольно интересная история. В возрасте 6 лет Хо Юйхао пробудил свой дух, чрезвычайно редкий вариант телесного духа, известный как духовные глаза. Однако на момент пробуждения его духовная сила была только на 1 ранге, и ему потребовалось целых 5 лет, чтобы добраться до 10 ранга, что на 2 года больше, чем обычно требуется людям. Через год после смерти матери Хо Юйхао покинул особняк своего отца, герцога, поклявшись однажды вернуться в качестве могущественного духовного мастера. Он в одиночку пробирается в звездный лес, чтобы получить свое первое кольцо. Его мать говорила ему, что единственный способ для него стать выдающимся – это стать духовным мастером. Даже если он сможет перешагнуть через 10 ранг и стать мастером, его статус будет намного выше, чем у обычного человека. После 5 лет усердного труда Хо Юйхао наконец смог повысить свою духовную силу до 10 ранга. И в этот же самый день он покинул особняк герцога. Ему было нужно духовное кольцо. Хо Юйхао был согласен даже на низкоуровневое 10-летнее кольцо. Так у него будет шанс стать истинным мастером духа и получить свое первое умение. Дорога заняла несколько дней. Временами он останавливался передохнуть и перекусить. Однажды, пока он отдыхает и жарит рыбу, приятный запах привлекает Танья и Бэйбэя. Хо Юйхао дает им немного рыбы и отправляется в лес. На окраине звездного леса на него нападает бабуин ветра. Ему удается убить его с помощью кинжала белого тигра. Это подарок его матери перед смертью. И это также могущественный духовный инструмент. К сожалению, 10-летнее кольцо бабуина не подходило Хо Юйхао. Вскоре после этого появляется духовный зверь в 1 000 000 лет – ледяной шелкопряд. Он говорит Хо Юйхао, что хочет стать его кольцом, после чего конденсируется и становится первым духовным кольцом Хо Юйхао и сознательным существованием внутри Хо Юйхао. Ледяной червь был более 7 метров в длину и напоминал тутового шелкопряда, но во много раз крупнее. Его тело сверкало, как белый нефрит, и было полупрозрачным. На нем были выгравированы золотые узоры. Всего от головы до хвоста на нем было 10 золотых узоров. Один узор появлялся каждые 100 тысяч лет. Но как этот, казалось бы, безобидный зверь смог культивировать до 1 000 000 лет? Ледяной шелкопряд родился в северной части континента. Когда ему было 30 лет, он прятался от врага и случайно упал в ледяную трещину, которая оказалась 10-тысячелетней холодной сущностью. Он впал в глубокий сон на 10 тысяч лет, поглотив все холодные сущности в пещере. В поисках выхода он нашел еще больше таких ледяных пещер и погрузился в более глубокий сон, поглотив все сущности, что были там. Достигнув 100 тысяч лет культивирования, он стал искать новые области и впитал всю сущность пещер, после чего стал духовным зверем возрастом 900 тысяч лет. Однако, поскольку все, что он делал, это спал, у него не было способностей к атаке, и поэтому он мог только отпугивать других духовных зверей, используя ментальную силу. По боевой мощи, ледяной шелкопряд не мог сравниться даже с духовными зверями 100 тысяч лет. Опасаясь океана, он пробрался на континент и был схвачен 100-тысячелетним зверем. Однако он не убил его сразу. Вместо этого он хотел медленно поглощать его силу. Оказывается, ледяной шелкопряд обладал слишком большим количеством энергии неба и земли. Благодаря этому любой зверь мог стать 100-тысячелетним. А любой 100-тысячелетний зверь может освободиться от ограничения культивации. Все звери начали сражаться за ледяного шелкопряда, но потом они остановились и пришли к соглашению, что будут высасывать его энергию вместе, так как духовная сила в его теле была достаточно большой. После этого шелкопряда посадили в заточении в центре Великого Звездного Леса и вынудили выпускать энергию небес и земли из его тела для них. Сильные духовные звери поглощали больше. Фактически, шелкопряд был для них как еда. Почти сразу он придумал план, как освободиться. Эти звери просто так его бы не отпустили. Ледяной червь не раз замечал в лесу сильных мастеров, которые приходили охотиться на духовных зверей. Поэтому он нашел единственный выход – стать духовным кольцом человека. Если это случится, тот владелец точно станет необычайно сильным, и ледяной шелкопряд сможет положиться на свой духовный атрибут, чтобы сохранить сознание. Шелкопряд является духовным зверем с духовным и ледяным атрибутами. Таким образом, это было бы первое в мире духовное кольцо с интеллектом. Ледяной шелкопряд мечтал отомстить всем зверям, которые издевались над ним все это время. Но все оказалось не так просто, и даже титулованные не выдерживали его силу. Для начала он понял, что претендент тоже должен обладать духовным атрибутом, а также должен был способен выдержать его духовную мощь. После нескольких тысяч лет поисков, ледяной шелкопряд обнаружил, что ему нужно необычное ментальное свойство человека. Потом он наконец прорвался на уровень 1 000 000 лет
и смог убежать от других зверей. Однако энергии неба и земли практически не осталось. Он полностью скрыл свою ауру и убежал, спрятавшись под землю. Прорыв на миллион лет принес свои проблемы. Началось его последнее испытание. Это последний из 10 бед, которые проходит зверь каждые 100 тысяч лет. В результате этого ледяной шелкопряд чуть не умер, но ему повезло встретить Хо Юйхао, который как раз пришел в Великий Звездный лес. Все дело в том, что его духовный атрибут идеально подходил для ледяного червя. Хо Юйхао сейчас был очень слаб, всего на 10 ранге. Однако у шелкопряда не было другого выбора. Если бы он ничего не сделал, то погиб. Именно так, когда Хо Юйхао подошел к окраине леса, ледяной шелкопряд почувствовал его присутствие и сразу же направился к нему. Он начал процесс превращения в кольцо, разделил свою силу на 10 частей и запечатал их, пока Хо Юйхао не станет достаточно сильным. Добившись успеха в своем процессе, ледяной шелкопряд очень дружески относится к Хо Юйхао. Он рассказал ему свою историю и договорился вместе отомстить злым зверям. В итоге, ледяной шелкопряд в миллион лет становится духовным кольцом с сознанием. Он может общаться с Хо Юйхао, давать советы и так далее. На самом деле, что-то подобное произошло с Тансаном. Сяо Ву сама решила стать кольцом Тансана, поэтому даже на 60 ранге он мог поглотить это 100-тысячелетнее кольцо. Это называется добровольная жертва. Сила мастера не важна при поглощении такого кольца. Насколько сильное это кольцо Хо Юйхао и какие навыки дало, мы рассмотрим в следующих видео. Большое спасибо за просмотр. Напишите в комментариях, как по-вашему, не слишком ли это имбово главному герою получить первое кольцо в миллион лет. Подписывайтесь на канал и всем пока.